Привет, друзья! Сегодня небольшой урок, на котором мы рассмотрим, как создать такое пламя, которое будет истощать свет, немножко освещая все вокруг, и достаточно реалистичное. Урок очень простой, недолгий, но очень полезный, потому что можно не только пламя создавать для камина, но также пламя свечи и что-нибудь еще подобное, какие-нибудь вспышки. Итак, сейчас у нас ситуация вот такая. Пламя я удалил. И будем отталкиваться вот от этого варианта. Не обращайте внимания на простейшую геометрию материала. Это я сделал, чтобы ускорить процесс рендера и для наглядности. Из чего состоит сцена? Здесь у нас присутствуют вот эти вот буквы, сам камин пустой, комната с потолком и полом и уличный свет холодный. Именно он придает такой холодный оттенок с этой стороны. Небесный свет. Так, теперь я скрою все, что нам не потребуется, все, что нам будет мешать, но при этом на рендере оно все будет отображаться. Так, скрываю Hide Selection. Сначала выделил то, что мне не нужно, и нажал Hide Selection. Пол оставлю. Чтобы рендерилось то, что я скрыл, мне нужно будет вот здесь вот галочку поставить. Render Hidden Geometry. И источник света, который у нас окно, да, на окне был, он во вкладке V-Ray Hidden Lights должна галочка стоять, чтобы он тоже светил на рендере. Вот, поехали. Вот камера, с которой мы рендерим. Вот то, что эта камера видит. Чтобы мы получили вот такое светящееся пламя, нам обязательно нужна текстура, которая будет имитировать это пламя. Текстуру мы находим в интернете. Очень легко использовать для этого поиск картинок Яндекс, например. Вот такой запрос Fireplace Flame Texture, например, или Flame Texture. Я еще писал камин, по-русски прям камин, текстура пламени. Вот здесь мы видим более такие продолговатые есть варианты. Вот. Обязательно надо понимать, что вот такая картинка не подойдет. Должен быть чистый черный фон. Вот это вот хорошо подойдет. Чистый черный фон. Размер изображения, в принципе, достаточен, 1920. Щелкаем «Открыть» и правой кнопкой «Сохранить картинку как». И сохраняем в ту папку, где у нас текстуры проекта. Здесь я уже его сохранил. Вот вам для наглядности показываю, как этот процесс делается. Какие текстуры точно не подойдут, например, вот такая, у которой обрезан кончик пламени сверху, и либо обрезана боковая часть пламени. Вот. Тут можно также по подобным поискать. В общем, выбор есть. Поехали дальше. Текстурку я буду использовать вот такую. Я просто сейчас ее заново найти не смог. Когда-то я на нее наткнулся, она очень мне понравилась. У нее ничто нигде не обрезано, и у нее вот этот синеватый пламя снизу есть, который очень приятный. Это, наверное, подходит к газовым каминам. Что нам нужно? Нам нужно создать плейн вот здесь вот внутри камина. Для этого мы создаем простой плейн. Привязку использовать не обязательно. Габарит используем приблизительно, в моей ситуации и для тех, кто будет повторять прямо вот в этой сцене, возьмем 400 на 700. Не нужно, чтобы он уходил краями внутрь камина, в левый-правый край, но я его задвину внутрь и сделаю так, чтобы он был немножко утоплен. По той причине, что здесь пламя начинается не с самого низу, да, вот я его немножко утоплю и на него текстуру эту накину. Заходим в материалы, перетаскиваем нашу текстуру bitmap сюда и создаем обычный VRMTL. VRMTL подключаем, то есть нам нужно добиться чего? Нам нужно добиться, во-первых, чтобы черный фон пропал. Так. Для этого мы подключаем эту текстуру в opacity. И вот мы видим, что он пропал. Теперь нам нужно придать свечение этой текстуры. Для этого мы подключаем ее в Self Illumination. Вот, и у нас получается, тут плохо видно, ничего страшного, на рендере все будет окей. И назначаем этот материал, можно горячую клавишу А использовать, назначаем его сюда. Уже видим, как на него текстура легла. Можно спозиционировать приблизительно. И
еще один нюанс. Я рекомендую использовать, не рекомендую, я настаиваю, настоятельно рекомендую использовать UVW-Map. Почему? Потому что пропорции пламени, они могут отличаться в пропорции вашего плейна. Это нужно учитывать и делать следующим образом, потому что без UV-Map у нас просто натянулась текстура в зависимости от пропорций нашего плейна. Нам нужно сделать так, чтобы пропорции соответствовали изображению, и оно не было сплющено, это пламя, или растянуто. Для этого мы применили UV-Map, накидываем на него Bitmap Fit и выбираем картинку нашего пламени. Вот видите, он немножко растянулся, подогнался под нужные пропорции, и все, теперь все будет хорошо. Так, утопили. Смотрим сбоку. Где он? Вот где эта плоскость стоит, да, она чуть-чуть внутри, за вот этим вот небольшим бордюрчиком, чтобы скрыть края. Ну что, давайте попробуем отрендерить. Нажимаем Shift-Q. И, пожалуй, я все рендерить не буду, я даже так сделаю. Сейчас я остановлю, подгружу уже мою картинку старенькую, которая у меня была. Выделю регион, исключительно вот, чтобы вам нагляднее было. И чтобы не сильно долго длился рендер. Вот что у нас получилось. Первое, что бросилось в глаза, что да, окей, пламя есть, но оно недостаточно ярко и не похоже на пламя, просто какая-то картинка. Чтобы сделать это пламя ярче, идем в Material Editor и в настройках Self Illumination указываем мультиплер побольше, например, 5. Теперь пламя будет ярче, и мы запустим рендер снова. Так, уже лучше, пламя похоже на пламя, но у него нету силы свечения, да? Если я сейчас буду усиливать еще в Material Editor, усиливать его яркость, то, может быть, буквы чуть-чуть будут освещаться, но само пламя будет сильно выжженное. То есть вот такой результат, когда дает прям свет приятный, но при этом сильно не пересвечивается пламя, мы уже не сможем добиться при помощи обычной вот такой вот текстуры на Self Illumination. Значит, нужен следующий этап, это добавление источника света. Как это сделать? Вот так. Идем, выделяем Plane, который у нас уже есть, и создаем его копию. Внутрь камина. Теперь применяем к нему Shell где-то на 50 миллиметров. Вот что у нас произошло. Это бокс, из которого мы создадим источник света. Объясню, почему бокс. Потому что для нас важно не только освещение, чтобы шло вперед, но и влево, и вправо, и назад, чтобы свет от этого источника света был. Сейчас мы видим, что вроде пламя, оно истощает свет, как будто бы, да, на самом деле оно просто отражается, чуть-чуть есть блик здесь, но угол камина, например, не освещен. И это, благодаря этому закрадывается подозрение, да, что это пламя не настоящее. Так вот, наш источник света создается прямоугольным, квадратным боксом именно для того, чтобы свет в разные стороны от него шел. При этом на нем будет эта же текстура сидеть, и поэтому свет от него будет идентичен тому же цвету, как и цвет пламени. Итак, как создать из этого бокса источник света? Очень просто. Берем Very Light и Plane, тип Plane выбираем, и с привязкой рисуем прямо по нашему плейну, который у нас был нарисован. Направление стрелки здесь абсолютно не важно. Ставим его приблизительно в центр нашего бокса, который будет у нас источником света. И теперь вот этот плейн, светящийся источник света, точнее, его мы превратим в mesh. Делается это так. Very Light. Вот здесь вместо plane выбираем теперь mesh. И теперь мы должны указать этот бокс, чтобы он стал источником света. Вот здесь вот в Mesh Light выбираем Pick Mesh и щелкаем на наш бокс. Та-да! Все, теперь мы видим
что у нас этот бокс превратился в желтый такой прямоугольник. Здесь появилась V-Ray Light, и нам осталось подключить к нему текстуру. Текстуру мы возьмем с нашего материал-эдитора. Она уже здесь есть. Вот так вот просто возьмем, перетащим вот сюда. No Map. Теперь через инстанс она здесь появится. Отлично. Тем самым у нас будет свет от него иметь такой же цвет, как и на этой текстуре. Причем пропорции будут абсолютно те же самые, потому что мы создали копию. Но тут важный момент, который я должен обязательно вам подсказать. Этот бокс, он должен стоять позади нашей плоскости с картинкой. Позади нашей плоскости, потому что он у нас иначе будет создавать шум. Вот если их поменять местами или сделать вот так вот, то плоскость, которую мы видим, которая за счет материала создана, она будет шуметь. Вот такой вот один нюанс есть, поэтому он должен быть позади нее. Это во-первых. И во-вторых, обязательно вот здесь вот делаем ему галочку Invisible. Он не должен быть в нашем поле зрения. От него только должен идти свет, который мы будем видеть. По яркости делаем 10. В данной ситуации, сразу говорю, это будет в самый раз. Я проверял. Ну, в любом случае, вы можете все опытным путем подобрать. Ну вот, что у нас получилось. Давайте сравним с тем, что у нас было до того, как мы добавили источник света. Как видите, пламя, оно не пересвечено. Просто добавилось больше света, и он залился, разлился и осветил буквы и пол больше. Вот таким вот образом влияет источник света на рендер. В итоге у нас получается что-то вроде этого. Итак, и хотел бы еще добавить быстренько, тезисно, что мы сделали. Для дальних ракурсов, когда реалистичность освещения и близлежащих объектов нам не сильно важна, мы просто создаем plane, на который кидаем текстуру с нашим пламенем, подключен к Opacity и Self-Illumination. Все, Self-Illumination подстраиваем под нашу экспозицию камер, ну, то есть подбираем методом подбора, выбираем, какое значение здесь было бы оптимально. Все, достаточно только материала и плейна. Для тех, кому нужен ближний ракурс, мы добавляем вот этот вот объект, который является источником света, созданный прямо из этого же плейна. Все, на него накидываем ту же самую текстуру вот сюда и делаем его невидимым. Все, друзья, вот так просто. Для тех, кто не знает, как это сделать в короне, показываю. Я сценку переделал под корону, ну, просто настройки рендера поменял, в настройках рендера указал, что это корона, а не V-Ray. Указал вот здесь внизу, что у нас материал эдитор тоже корона. Свет с окна удалил и сделал просто корона Sky на Environment. Вот здесь вот. Здесь у меня был V-Ray Sky, теперь у меня корона Sky. То же самое, тоже карта, которая делает небесный цвет. Итак, идем по короне. В принципе, здесь тот же самый plane создаем. Материал, который нужен для него. Если у нас был V-Ray MTL, то мы берем корона MTL. Копируем ту же самую текстуру. И обратите внимание, подключаем ее абсолютно к тем же вещам. Opacity и Self-Illumination. Все. И мы получаем тот же самый результат. Назначаем этот материал. Да, он уже назначен. Так, и Self-Illumination, вот она тоже тут есть, так же, как и у V-Ray. Тоже поставим 5. И посмотрим, что сейчас у нас получается. Единственный момент, конечно же, шумы на короне дольше будут уходить. То есть она рендерит дольше, чем V-Ray. Вот. Но, в принципе, для наглядности и так видно. Тоже получаем тот же самый результат, что и с V-Ray. То есть мало света, но пламя вполне себе похоже на настоящее. Что мы делаем? Да, теперь нам нужно... Мы с V-Ray создавали здесь бокс и его конвертировали в источник света. К сожалению, в короне такой функции нету, но здесь есть
аналогичный прием, прям аналогичный, тот же самый результат получаем. Мы делаем копию, также делаем shell на 50, ставим ее тоже за наш plane и назначаем на нее самосветящийся короновский материал. Corona Light MTL. Все. И здесь делаем все то же самое. Мы подключаем текстуру в opacity и в текстуру свечения. Все, назначаем на бокс наш материал самосветящийся. По яркости сразу здесь единичка всего лишь стоит. Ну, мы сделаем десяточку, но, по-моему, я делал 20, и это было в самый раз. Так, сейчас посмотрим. Вот он уже начал светиться. И давайте запустим рендер. Вот, и что мы видим? Мы видим, что появились еще одни плоскости, да, это наш бокс, он видимый. Это не очень хорошо, значит, что нужно сделать? Мы в источник света в Array просто убирали, ставили галочку Invisible. Здесь то же самое, да, но только можно сделать с объектом, с этим боксом, да. Object Properties заходим и убираем галочку на Visible to Camera. Окей, и получается абсолютно то же самое. То есть он исчезает, но свет от него освещает наши буквы, освещает пол. Вот, и получается тот же самый результат. Сейчас я регионом вот так вот выделю, чтобы быстрее отрендерилось. Вот и в короне более-менее шумы ушли. Видите, что вариант с короной также смотрится. По настройкам отличий практически нет никаких. Я глубоко убежден, что бы вы не освоили корону или V-Ray, по сути, вы сможете работать как в одном, так и в другом, с небольшими нюансами, с которыми я готов вам помочь. Если у вас возникнут какие-то вопросы, пишите, я готов на них ответить. И рекомендую вам повторить то, что вы сейчас увидели. Закрепить на практике, так сказать. Пока!